Всем привет! Наступило утро нового дня. Я собираюсь на работу, машина прогревается. Вот, тем временем сейчас я откручу колесо от нашего моторчика и заберу его на работу. Вот, там мы его почистим. Вот, и будем смотреть вот этот храповичок. Почему у нас не вращается наша ведомая звезда. Итак, откручиваем колесо. Ну вот, колесо мы извлекли. Теперь можно забирать его в машину и ехать на работу. А что будет дальше, вы увидите сами, если останетесь вместе со мной. Ну вот, добрался я до работы. Сделал такую настил, чтобы не испачкать полы. Поставил наше колесо. Налил нашего чудо-средства Санита против ржавчины. И сейчас, не дожидаясь, пока колесо наше оттает, кисточкой будем наносить наше средство. Моторчик у нас стоял под снегом, под открытым небом. То есть надо было его, конечно, поставить бы под навес. Вот раньше он и стоял у нас под навесом, пока не дошли мои руки до него. Но потом я сделал вот такую неправильную вещь. И поэтому у нас вот эти все колеса покрылись ржавчиной. Покрышки полопались. А когда-то, лет 15 назад, это был вообще крутой моторчик в отличном сохране. Вот, который нам достался от одного деда. У нас в селе его звали Шимок. Дед Шимок. Я даже не помню. Дядь Коля, по-моему, его по имени зовут. А в простонародье, как бы по-сельскому, его звали Шимок. И этот моторчик в те времена, я помнится, мы поменяли на наручные механические часы. То есть как-то с деньгами был напряг. Вот, и был такой обмен у всех. Но в селе и так никто особо ничего не продавал. Там друг другу помогали. То есть кто-то кому-то что-то даст, кто-то в чем-то поможет каким-то делом. Вот так я и приобрел свой первый моторчик. Вот, потом мне подарили на день рождения моторчик Кроха. И получается, этот моторчик я забросил. И ездил на Крохе. Но потом я его завел, создал, покатался, и мне купили мотоцикл Восход. И уже после Восхода я к этому моторчику даже не притрагивался. То есть было мне, конечно, его жалко, поэтому я его никому не продал. Он остался у меня. Вот. Ну вот так я с ним некрасиво поступил. Не могу сказать то, что, может быть, он и сохранился бы лучше в чьих-то руках, если бы я его продал. Может, его и вообще бы уже не было. Но сейчас мы получаем то, что имеем на данный момент. Почистим все это дело. Посмотрим. Ну, прям капитально перехромировать диски, либо еще что-то их красить я не собираюсь. То есть надо сначала создать целостность нашего моторчика.
Вот, а потом уже думать о его такой капитальной реставрации. То есть пока мы просто собираем комплектный моторчик, доводим его до состояния, чтобы он заводился, ездил, а потом уже будем его реставрировать. А то у меня и так дофига проектов недоделанных, которые висят. Но это позволяет двигаться, не стоять на месте, когда у нас возникают какие-то трудности с очередным проектом. То есть что-то нам не сделали, либо что-то мы не понимаем пока, как делать. Мы переходим к другому проекту, занимаемся другим проектом. Тем самым у нас время вроде как не стоит на месте. Вот, мы чем-то постоянно заняты. Так, вот так. Сейчас мы это дело все почистим, помоем, потом, возможно, потрем это металлической щеткой кухонной, которую надо сейчас где-нибудь раздобыть, потому что кисточка не возьмет вот этот налет. А как показывает практика, то есть надо все-таки проходить вот этой щеточкой, чтобы она механикой немножко взяла вот этот весь налет. Тогда у нас все будет отлично. И вообще у меня рука не поднимается продавать какие-то вещи, которые мне принадлежали. Вот, это моя вещь. И я не хочу с ней расставаться ни при каких условиях. Вот такой я человек. Автоплюшкин. Вот смотрите, что у нас происходит. У нас это ржавчина, которая не очень такая сильная, коррозия на это сдается, я скажу. То есть она сдается. Еще щеточкой потереть, и вообще замечательно. Возможно, мы просто лаком покроем колесо. И все. На этом пока все. Да нет, получается, что-то получается. Вообще круто, товарищи. Я очень рад. Очень хорошее средство Санита против ржавчины. Мне, конечно, писали подписчики, что хорошо еще лимонная кислота помогает. Вот. Но с лимонной кислотой я проэкспериментирую на нашем переднем колесе, дабы у нас есть поле для творчества. И сравним эти два средства. Лимонную кислоту и нашу Саниту. Ну ладно. Пока оставим колесо наше откисать здесь, я пока пойду поработаю. Ну вот и все. Почистили мы колесо. Как вы видите, часть ржавчины нам поддалась, которая была поверхностная. Что же касается хрома, вот, то хром поврежден уже до металла. То, что осталось, и уже больше, скорее всего, не очистить. Вот, но все равно колесо приобрело былой вид. Стало не таким уж и ущербным, каким оно было. Вот, теперь сейчас будем снимать звездочку. Вот, и смотреть, все ли у нас на месте, все ли наши недостающие запчасти, чтобы восстановить нам вот этот механизм храповика. Вот, ну а там уже будем думать, что делать дальше. Итак, снимаем механизм храповика. Итак, в общем, опытным путем сделали мы вот этот механизм храповика с помощью вот такого
сначала листка бумаги. Вот. Вымерили мы примерные размеры. Вот. Вставили. Вот. Но это все-таки бумажка. Вот. Потом из ПВХ, листа ПВХ вот такого толстенького, троечки. Вот. Мы вырезали наш образец на бумажке. Вот, немножко его доработали. Сейчас я покажу, как это сделано. И с помощью вот такой магнитной ленты, то есть мы имитировали вот эту пружинку. Вот, ну все, типа у нас сейчас работает, смотрите, то есть идет в зацеп. То есть вот так это у нас все дело вращается, щелкает. То есть как надо. Опять же, считывает пластик. То есть все это работает. Хоп, все пошло на зацепление. Слышали щелчок, да? То есть вот так все у нас крутится, вращается. Вот, хоп, она пошла в зацепление. То есть наш механизм храповичка работает. Хоп. То есть вот видите, то есть все у нас работает. Так у нас не вытащишь звезду, получается, вытаскиваем нашу пружинку, лжепружинку. Вот она. Вот, и вытаскиваем наш храповичок. То, что мы сделали. Итак, давайте я покажу вам, как это выглядит. Вот смотрите, я сделал вот такой храповичок. Он имеет конус, так скажем, да? Вот он у нас неровный. Вот здесь у нас идет по ширине звездочки вот этого момента. Вот. И еще что я сделал, получается, с одной стороны мы сняли фаску. Вон там внутри, вот видите? То есть здесь она у нас имеет вот такой вид лодочки, да? То есть лодочкой сделана. Вот, и с одной стороны у нас фаска. Вот, и получается это у нас работает вот так. То есть где у нас фаска снята, она закладывается вот в эту часть. А где нету фаски, то есть мы закладываем ее вот сюда. Вот так он и работает. Вот, теперь как собрать, да, наш механизм. Сейчас покажу, как это все собирается. Потому что нигде в интернете я не видел видео о сборе этого механизма храповика. То есть получается, берем вот эту запчасть нашу, вот эту. То есть их совмещаем. То есть совместили. Теперь берется вот этот наш паз. Вот вставляется наш механизм храповичка. То есть вот он пазик. Туда его вставляем. Очень плотно, скорее всего, будем делать из такого же толстого металла. Вот, чтобы у нас это имело какой-то запас прочности. То есть, хоп, все. То есть посадили его на место. Вот, и теперь, где наша пружинка? Так, пружинка наша прилипла магнитная. Теперь в это место заводим пружинку. То есть все, пружинку завели. То есть все, наш механизм готов к труду и обороне. То есть все, назад крутится. Оп, сработал. То есть опять назад поднимается, крутится, крутится. Оборот, хоп, сработал. Все, зацепление пошло. Вот таким образом и устроен механизм храповика на, хотел сказать, мотороллере, на моторчике Рига 11 в моем варианте. Ну вот и все, то есть с этим делом мы разобрались. Теперь нам нужно прийти домой,
найти материал и повторить это в металле. Вот эту пружинку, которая была изначально такого плана, да, которая устанавливается с завода, я постараюсь заменить простой пружиной витой, скорее всего, но это не точно. Ну вот, в принципе, и все. Оставайтесь на моем канале, подписывайтесь, пишите свои комментарии. Всем пока!